Недавно у меня заказали новогоднее украшение для офиса. И, конечно, я хочу поделиться идеей с вами. Может, кому-нибудь пригодится. Берем ватман или два, делаем набросок карандашом, затем большой кистью рисуем камни разного размера и оттенков коричневого и серого. Нарисуем огонь желтым и красным, закрашиваем серой краской пробелы, а еще рисуем праздничную гирлянду. А можно и приклеить настоящую. И вот теплый уютный декор в офис, на дачу или дом готов.